Ну, кто сказал, что Мерседес не делает вещи? Какой пробег? Куча смертников. 700. Вау. Еще жалуешься на двигатель? Потратился на ходовую, на детейлинг, все дела. И вот оно. Вот она плюется. Тазик. Отрывает крепление пружинного блока. В общем-то и все. Здесь должна быть надпись по мате Club. Пока нет, но будет больше. Пойдем. 276 мотор. 222 кузов. Проблемы, болячки вы все знаете. Эта машина нас ничем не удивила. Ваносы и турбины. Валера, запускай! В первую очередь нам понадобится эксцентри для диагностики. Слышали, застучали ваносы. Пойдемте смотреть их состояние. Так, запускаем эксцентри, смотрим, где у нас там находятся распредвалы. Так, что мы видим? Правый ряд у нас более-менее. Левый ряд — это вот эта сторона. Явно либо цепь вытянута, либо инкрементное кольцо смещено. Как мы видим, в нормальных диапазонах работают выпуски. Итак, перед разбором остается замерить давление масла, чтобы убедиться, что у нас с масляным насосом все в порядке. Далее открутим масляный фильтр, посмотрим на предмет содержания, не дай бог, стружки. По сути, все эти манипуляции мы проводим для того, чтобы не раскидывать полностью, не снимать форсунки, не снимать клапанные крышки. Сейчас мы исключим выработку на распредвалах, не дай бог, исключим остальные всякие негативные факторы ровным счетом для того, чтобы сэкономить и деньги клиента, и сэкономить собственное время на том, чтобы это все дело разобрать и снять. Если все хорошо, то просто снимем интеркулер, снимем крышки лобовины, на которых находятся магниты, управляющие клапанами. Снимем муфты, перекатаем цепи. В общем-то и все. А главное, это займет не больше 4 часов, 100%. По сути, сейчас вы видели замер давления масла. Как медленно поднимается стрелочка, так быть не должно. То есть, на самом деле, можно было бы сейчас приговорить маслонасос, но это было бы неправильно. И на самом деле, вот второй момент, он очень показателен. Некоторые тянут с заменой муфт в такой момент, когда они гремят. Или, например, еще есть любители заварить инкрементные кольца для того, чтобы, когда муфты гремели, кольца не смещались. А кольца смещаются как раз ровно для того, чтобы показать, что с мотором что-то не так. Вот, и нужно разбираться. Если заварить инкрементные кольца, то не будет загораться чек. Но при этом, вот мы сейчас покажем, когда разберем крышки, когда работает муфта правильно, из нее не стравливается масло, и давление нарастает равномерно. А здесь получается, что эти муфты, они все 4 плюются. Давление, как вы видите, медленно растет. И дальше-то оно отсюда стравливается обратно в поддон. Когда муфта плюется, происходит масляное голодание всей системы. И великий шанс, если долго не обращать на это внимание, что просто все приведет к тому, что мотор задерет. В общем, как-то так. Поэтому, ребят, не тяните, если застучало, то приезжайте сразу. Вот, обращайтесь на станции, там, где вам помогут решить эту проблему. В общем, после замены муфт в обязательном порядке мы проверим еще раз давление масла. Покажем вам разницу, как оно должно быть на самом деле. Если мы не увидим правильных значений, только тогда мы приговорим маслонасос. Ну что, продолжаем, господа. Теперь уже разбираем, переходим к инструментальному контролю.
Запаха бензина нету, уже хорошо. Так, ну, рассыпается. Прям так. Ни одной стружки нету. В фильтре нет никакой взвеси, стружек, ни белого цвета, ни, соответственно, золотого, да? То есть золотое — это самое страшное, если мы видим золото в фильтре. Это уже разрушение вкладышей. Коленки бывало. Все верно, Назар. В данном случае у нас вкладыши в порядке. Постели распредвалов тоже не разрушены, иначе было бы скорее белая стружка, то бишь алюминиевая. Все это отсутствует, поэтому 290 тысяч километров пробега. При этом мотор вполне себе здоров, никаких посторонних шумов, кроме работы муфт, мы не слышим. Диагностика, по сути, ГРМ движется к заключительному этапу. Мы сейчас вскрываем крышки. На крышках видны магниты, которые управляют клапанами. Данные клапана управляют смещением фаз. Открыв крышки, мы уже сможем физически убедиться в исправности или неисправности муфт, в их состоянии. В состоянии цепей, растянуто или не растянуто, будет видно уже, соответственно, по натяжителям. Так, собственно, мы пришли к инструментальному уже контролю. Носик натяжителя слишком вытянулся. То есть это значит, что цепь растянутая. Ну, это, собственно, было видно на компьютерной диагностике, как говорилось ранее. Вот он люфт. Вот она разбитая муфта. Вот она плюется. Муфта должна была крутиться зафиксированной, а она имеет свободный ход. И поэтому пока она маслом не наполнилась, она стучит. Вот пошла. Спуска. При данной диагностике мы обнаружили, что по левой стороне разбит натяжитель не держит. Также он дает разбег зажигания у нас. По правой стороне сильно разбитая впускная муфта. На выпуске тоже небольшой люфт есть. Набор запчастей, который нам пригодится. Сразу поменяем масло, масляный фильтр новый. Лучше не рисковать, ставить всегда оригинальные запчасти. Нам понадобятся обратные клапана под натяжители. Их тоже бывает два вида. 33, как и 40-е, с бортиком и без бортика. Также идут цепи, получается, правая и левая сторона. Натяжители. И не забывайте менять планочки. Срываем муфты. Все, вот впускная муфта, по сути, откручена. Регулировочный болт снят. И первая муфта Тазик. в тазике, да. Сейчас Назар снимает планку натяжителя. Они порой ломаются, потому что пластик в масле кипящем. Поэтому они тоже идут под замену. Так, установили новую планку. Кстати, по поводу дозирующих болтов. Всегда проверяйте, получается, на закусывание, чтобы не заедал носик. Если он нормальный, то можно повторно ее эксплуатировать. Главное, не закусывать, чтобы. Лазерные метки обязательно проверять. Маленькие точки, чтобы метки сходились. И также здесь. Пока Назар продолжает делать ГРМ на 222-м, перейдем к этому столу. Тут мы собираем, разбираем муфты. Это как раз именно та ЕР-ка, которая издавала наибольший грохот в этом моторе, про который мы сейчас с вами, собственно, и разговариваем, снимаем, показываем вам внутренние части
как правило, ничего не изнашивается во внутренней части муфты. Здесь, соответственно, в оригинале, да, стоят, как мы вам показывали раньше, сальники. Сальники тефлоновые. В китайцах они, как вы уже наверняка знаете, пластиковые. Также существует пружинка, поршень, там, болты, задняя часть крепежная, да, и вот та самая пластина, собственно, из-за которой весь грохот и происходит, она изнашивается. Здесь мы видим выработку уже достаточно большую, да. На первых моделях, которые там 1347, вот это вот 2047, они шли по пути углубления вот этого посадочного места под поршенек. В оригинальном исполнении пластины из хорошего металла достаточно долго ходят. Китайцы же не делают пластины из хорошего металла, поэтому они быстро изнашиваются. Более того, они устанавливают пружинные блоки, которые обламываются в местах вот этого крепления и разбивают магниты. Поэтому не экспериментируйте с китайскими муфтами. Это, ну, гарантия до забора, что это буквально будет работать. Ну что, друзья, вот смотрим крышку и печальные последствия установки китайских муфт. Проблема там не только с тем, что очень слабая пластина, но отрывает крепление пружинного блока, и вот так вот все это дело съедает магнит. Вот еще бывает, что саму крышку тоже съедает. Мелкая стружка попадает в фильтр белого цвета. Здесь человека убедили, что это оригинальные муфты, в другом сервисе поставили. Ну и самое страшное, что это гремит, и все это в чеке находится, естественно. В общем, не надо экспериментировать с китайскими. Лучше приезжайте сразу, установим ваши оригинальные. Все сделаем. Естественно, обслуживая Мерседесы, мы понимаем, что это достаточно дорогое изделие получается. И на данный момент стоимость одной муфты, а их 4 в моторе на 276, например, от 50-5000 рублей в оригинале каждая. Для многих это достаточно дорогое удовольствие, а тем не менее это по сути расходник. Поэтому вот мы выработали свои алгоритмы лечения данной проблемы. Мы производим самостоятельно данные кольца, которые меняем. Также, если необходимо, меняем саму вот эту пружину, которая тоже, к сожалению, имеет свойство изнашиваться. Вот если внимательно присмотреться, даже на данной пружине уже есть следы выработки. И в какой-то момент даже оригинальная пружина, она сломается. Ничего не поделаешь, ничего не вечно под луной. Поэтому вот есть некое решение данного вопроса, которое уже проверено и ходит значительно дольше, чем оригинальная муфта. В общем, как-то так, друзья. А смысл грохота именно в том, что подвижная часть, которая у вас прикручивается регулировочным болтом к распредвалу, она статична. Здесь по верхней части цепь пытается сместить. Если фиксации поршня с данной пластиной нет, то пока она не наполнилась маслом, она издает характерный звук. Ну и при этом, так как она никак не может стабилизироваться, она стравливает из себя масло, и происходит то, о чем мы говорили ранее. Масляное голодание всего мотора. Так что, друзья, не запускайте данную проблему. Старайтесь максимально оперативно ее решить, продлить жизнь вашего двигателя. В общем, как-то так. Про китайцев рассказали. Про китайские муфты не только рассказали, еще и видосик показали. Про пластинки я рассказывал ранее. Тоже наверняка вы видели. Да и в принципе вы могли раньше видеть ролики, в которых, наверное, я более детально рассказывал об этом.
старый ролик уже там гуляет по сети там порядка 5 лет, а где-то, наверное, 7 лет мы занимаемся ремонтом муфт. Вот небольшая куча смертников. Какие-то больше разбитые, какие-то меньше, какие-то китайские, какие-то оригинальные. Вот. Какие-то вареные. Люди пытаются варить. Их съедает еще больше обычно. Типа закаливают дополнительно китайские. Где-то тоже я тут в этой куче отбирал вот такое вот. Вот типа закаленное в понимании. Много всяких интересностей. И тоже попытка заварить. Это-то уже более восстановленный. Ну чем, вот и такой ужас тоже бывает. Сняли обратный клапан, правда рассыпался он внутри. Будем сейчас устанавливать новый. Это уже левая сторона. Далее ставим натяжитель и проверяем все метки. Установили натяжитель, и вот мы видим, что носики втянулись обратно вовнутрь на новых цепях. Проверяем метки, устанавливаем передние лобовины и запуск. Ну что сказать, наблюдаем, так скажем, финальные штрихи, приклеим на герметик лобовины и можно запускать. При замене всех этих деталей, касаемо 4 муфт, цепей, обратные клапана и натяжителя, при такой работе смело можно год-полтора давать гарантию на работу и на запчасти. Ну, собственно, мы так и делаем. Вот. Поэтому, то есть, а вдруг там одна муфта поможет, не поможет, это сложно. И не всегда говорят, что вот впуск стучит, а выпуск нет. Нет, бывает и выпуск также стучит. Бывают и в ошибку попадают, то есть тяга пропадает, мощность пропадает двигателя. Поэтому в идеале бы рекомендовать людям менять все 4 муфты. Комплект ГРМ. Конечно. И тяга лучше будет, и мы можем смело на это давать гарантию, то есть чтобы клиент ездил довольный и не обращался. Ну и просто половинчатые решения, как правило, ничем хорошим не заканчиваются. Более того, каждый раз залезать там в голову достаточно дорогостоящая процедура, и поэтому суммарно оно всегда получается лучше сразу сделать. Тем более болячек как таковых у этого мотора не так много. По факту это ГРМ и турбины. На самом деле это и болячками-то назвать нельзя. То есть обслужил ГРМ и как минимум там 150-200 тысяч километров ты проехал. Ну, грубо говоря, Это расходник. Да, 5-6 лет. Расходник. Да? Также и турбины где-то там в среднем они вот столько же выхаживают, 150-200. Также обслужил их и спокойно поехал дальше. У меня клиент один раз, таксист, был недоволен тем, что говорит, что за неприятный двигатель, постоянно ломаются эти ГРМы, там, типа, я уже устал эти ГРМы менять, там, все дела, не могли ли они придумать, чтобы они не ломались. Я спрашиваю, а какой пробег? Он говорит, 700. Я говорю, то есть ты за 700 тысяч еще жалуешься на двигатель? На самом деле, да, двигатель это надежный. Моменты это, то есть обслуживание ГРМ, там, турбины и все, больше ничем он не столкнулся. КВКГ Ну, и КВКГ, своевременная да, замена это масла. опять-таки Все. Расходник. Да, то есть по большому счету это беспроблемный мотор. Обычно просто продают
машину, когда подходит ГРМ. Поэтому следующий человек покупает, и вот оно сразу ложится на его плечи просто. И турбины, и ГРМ. Потратился на ходовую, потратился там на детейлинг, все дела, а далее столкнулся с ГРМом, а дальше столкнулся там, грубо говоря, с КВКГ и говорит, а что за неудачная машина? Ну на да. самом деле это не так. Так, ну что, у нас первый запуск. Первый запуск после замены ГРМа. Первый Первый, запуск бояться нельзя. Да, Пустые муфты, пустой натяжитель ну, Назар все расскажет, короче. и обратный ход. Всегда первый запуск, пока маслом не наполнится муфта, это все гремит. По-другому быть не может. Запускаем. Ну что, друзья, конечно, прошло немножечко больше времени, потому что помимо работ по ГРМу также были заменены турбины, КВКГ и много чего еще сделано, но обо всем в других выпусках. А сейчас мы наконец-таки дошли до того момента, чтобы показать вам работу маслонасоса после замены ГРМа, в частности муфт. И сейчас мы узнаем как раз, нужно менять маслонасос в этом моторе или нет. Я думаю, что не нужно. Так должен работать маслонасос. Чуть быстрее, чем было в начале. Собственно, муфты перестали плеваться. Мы это видим. И вполне корректно работает масляный насос. Поэтому собираем, ставим крышки. Вот, и отдаем машину. Итак, данный автомобиль готов. Действительно, значения в норме. Автомобиль на гарантии 1,5 года. Ну, в общем, записывайтесь, подписывайтесь. Ждем вас в гости. Приезжайте, починим ваши автомобили. Пока.